Тут у нас туалетная бумага. Мама мне сунула сланцы, хлеб, огурцы, черешня, наушники, около литра воды. Я сама ее буду пить. Мы не понимаем, где мы. Она смотрит мой канал. Пора бы думать, как мы будем выбираться с оврага. Юля нет. Мои хорошие! Блять, ебаную, ребят, мы реально заебались. А мы приехали, а вы не ждали. Благодарю, что ждали. Это влог. Завтрашняя жара 30 градусов плюс. Мы. Я. Ну. Я не хочу быть человеком, который потеряется. У меня вода, не теряйте меня. Я вам нужна. Ребят, посмотрите, как тут жутко, ничего не видно. Это бля, ребята, подожди. Все, мы на базе. Здесь несколько палаток. Ой, тут уже кто-то спит. Блин, красотища. Спасибо, Юль. Они даже костер уже развели. Реально красотища. А вот так выглядит крайняя палатка. Которая нас замочит сегодня ночью. Она по своей коризе не заткнется никак. Так, подождите, она не открывается. Это знаете, это удобно. Гулдан момент. А вот нет Гулдана и есть Юля Романова. Ну да. Не зря воспитывал брат. Пиздец. Работает? Вообще тут тепло. Да. Они сделали палатку. Нет, палатка уже стояла. Мы просто сделали внутренности палатки. Хороши. А это что за фигня? Это светильник у нас там. Обалдеть. Это все. Дубленка, мицелки, шарф. Блять, я так уцепилась. По базе. Зато не замерзнешь. Юля пошла делать из веток туалет. У меня есть ложки, можно выкопать. Кого? Лопату надо. Могилу нам. Ой, большие женщины. Песок. Песок жуткий. Тут такие, подождите, встаньте быстро втроем. Куда? Ебать. Титаник. Титаник? Это последние кадры во влоге, потому что у меня сегодня... Ой, что там? О, блядь, я испугалась. Сейчас мои глаза состоят Весь самому себе! Весь самому себе! Куда вы, блядь, побежали? Что, блядь? Что играет? Дайте танк, альтернатива. Это просто разъем. Месть самому! Знакомы? Знакомы? Знакомы. А там видос на 50 минут? На 2 минуты. Разъем. Даже звезды видно. Снимать! Посвети себе на лицо. Ну вот, смотрите назад, а там мы. Значит, у нас Титаники. Загадочно стоят. Очень блестящий кардиган. Ну, очень. Ну, слишком. Весь пляж засыпала своим кардиганом. Давайте немножко ножки окунем. Давайте. Сейчас. И ты тоже студент в раке, и тебя тоже раком поставили. Студент в бойлере. Шутка была в том, что он у меня в голове. Блядь. А он в себе. Блядь! Эти стендаперши меня убивают. Своему Михаилу написывает. Как у него отчество? Позор. Ты не знаешь, как его Да отчество? он не знает, как мое отчество, ребята. Романов. Ой, блядь, ты не Романов! Анна Белобровьевна и Юля Романова. Реально Пиртовна. Николаева. Кино,
ноги очень артхаус кадр. Да. Подсел кто-то. Я подсяду. А черешня есть? Тогда нахуй идите. Куда ты? Тут уже кладбище черешни, блядь. Это кладбище обид, кладбище надежд. Вишневый сад имени Анны Бирк, блядь. Давайте придем через 30 лет. А тут ты собираешься так долго жить? А, не придем. Я собираюсь жить в бабка А вот это, знаете, как в ЧБД вот так вот делают Нурлан, это вырезают. Да мы вырежем. Тебя. Меня. Это смотрит. Я поэтому и просила много воды привезти с собой. Это чужая баба. Не, ну тут, конечно, плохо сказал. Плохо так нельзя. Купала момент. Купала момент, блядь. А мама Бирт потом такая, а почему шлюпки? Она, стоп. А почему дождь, блядь, горит? Ладно, все, я перестаю орать, люди. Лавр и вот это две песни, без которых я жить не могла. В общем, Юля против костер. Против костюма. 1-0. Я знаете, я пересмотрела «Звезд в Африке», и у меня теперь такое же ощущение, что мы в этом, что мы звезды Балтийские, блядь. Они в Африке, на каких Мальдивах? Ань! Я снимала мейк вот такими вот салфеточками, пока девочки успешно писали. Пока в пакет? Частично, как младенец. Ну, вообще комфортище. Люкс класс. Не окно, блин. Нет, прикиньте, мы просыпаемся, и тут конь стоит. Привет, дорогие друзья. мы Она проснулись- отбивалась от собак, она ходила в туалет одна. Мы встретили коня утром Ну, короче, мы просыпаемся, тут Боись. конь стоит в палатке. В принципе, все. в палатке. В палатке. Не верят, а вы. С нами, блядь. У меня болят все части тела после этой палаты. Блять! Просто стоит охрана в палатке. Секьюрити нахуй. Алло, а вы... Что? Сегодня я научилась выживать в... Это этот... как эта программа называется? Тухни или умри. С Димой этим. С Димой Комаровым. Жизнь наизнанку или как? Наизнанку, блядь. Сейчас начнется ваша жизнь наизнанку. Сон наизнанку у нас сегодня был, вот в том палатище, блин. Видел лошадь. Просыпаешься, Аня Бирт вылазит из палатки ссать. В своем вот этом черном, значит, полный костюм, как нахуй. Полшара ёбаный. Удивительно, что не в синем. Но это уже был бы настоящий Надо сон. было брать. Сонный паралич. Мы ищем, где поссать. Они, суки, заныкали мою туалетку, и я ночью ссала с влажными салфетками. Сейчас как умоемся салфетками, как почистим зубы водой с песком. Беба реально секьюрити. А ты как это, незнайка. Тут заваривается грибной дошик. Все по базе. У меня секьюрити на обеде, не беспокойтесь. Обед секьюрити. Обед секьюрити уютненько. Уютненько. У меня сейчас будет делаться Блядь, обед. это я буквально. Юля режет своим этим. Не своим... выкладывай это в клок. Еремину видит просто. Мы это чик-чик. Ну можешь оставить, но шутку главное оставить. Шутку оставлю. Вот Остальное не хватает Еремина, понимаете? Протерла. Она гениальна. Угощайтесь. Я сделала Опа. себе вот Огурцы. такой вот шикарный этот. Фоткаю наши бутера. Кайф. Тоже чувствую себя это 2016. Ничего. Гладим дьявола. Да ты что, ёбнулась?
улучшили мое настроение. Я подумала, это мармелад. Нет, Да. А у тебя есть отношения? Включили то, что мне нравится. Очень хороший. Закрыл все нахуй. Он придумал мем. Не то настроение, я понял. Да, давай. Где? В этой точно? Она такая умная собака. Она в слоу. Она представляет себя водителем. Ситуация. Ситуация Стас. Будет обалденный контент. Я напишу, просыпались под лай собак, убили человека. Дебр, как всегда, одета на погоду январь-февраль. Все как полагает путешественнику. Что скажешь? Что скажешь? Жрут макароны. Тушенка. С тушенкой! Ем Там с теленка. тушенки, блядь, я не Ну. знаю. Там даже теленка, блядь, не пришлось. Там резать. теленка половину резанули, Юль, точно. Все, прощаемся с морем. Мы поедем на электричечке с этим А всем. где Лаки? Я тоже хочу с ним попрощаться. Посмотри назад. 40 минут, 25 минут. Что мы делаем в Зеленоградске? Вопросик. Я полудурище купила билет до Южного, хотя мне надо до Сельмы. Сэкономила, молодчага. Сладко, непременно. М-м. 29 июня, ребята. Ем панини с тунцом. 29 июня, ребята. 29. У меня день рождения через Вот 9 дней. 9 дней. У нас вещей столько, как будто мы пошли в двухнедельный поход. Что ты там достаешь? Травма. А ваши билеты где? Тут. Короче, шли мы по всему вагону, мест нет, зато у нас место у параши. Постоянно люди заходят, выходят, страшно. А мы сидим. Зато с нами точно будут знать, что там занято. Да. Вас никто не потревожит. Мы сторожилы толчка. Хотите вы зайти в Реально. туалет? А тут... Походу, да. А давай деньги брать. Все. Конец влога, не знаю, что говорить. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Ани, подписывайтесь на наш канал. А, нет, все, можно закрывать.